Шереметьево-1. Информация ПАТА 0500. Заход ИЛС ВПП 24 центральная. Для взлета ВПП 24 левая. Эшелон перехода 60. Действует процедура сокращенных минимумов. Внимание на ВПП. Осторожно. У земли 200 градусов 4, 7. Условия хорошие. Температура. Точка росы 2. UFE 7, 3, 9 миллиметров. 9, 8, 5 гектопаскалей. Проход 113. Проход 138. Проход 138, Шереметьево Тар. Доброе утро. Кросс runway 24 center to taxi 14. Просто по центру до такси 14, Проход 138. Доброе утро. Continue, LS approach по центру, will locate the taxi, Проход 138, спасибо. Проход 513, one vacated, contact ground 11 decimal. One vacated, 11 decimal, Проход 212. Lining up and way 2, full left, Prоход 1940. Проход 1486, ветер у земли 294 пары 8, поддержка 20 Шереметьево Tower, Проход 1947, доброе утро, АЛС, Проход центр. Ветер у земли 200 градусов 5 метров в секунду, ВПП 24 лево, Да, влетай 24 лево, на 9 on taxiway 2, contact Шереметьево ground 119 decimal 0. On taxi 2, 119, decimal 0, 415, 09 descent. Всего доброго. Проход 1481, АЛС, Yankee, Проход центр. Шереметьево руление 121 38. 21 на 8, кольцо 61, 86. Всего доброго. Ветер у земли 210 градусов 5 паровых 8 метров в секунду, ВПП 24 лево, взлет разрешен. 24 лево, взлет разрешен. Молодец, всего доброго. До свидания. Taxi 14, Проход 1052. Пересекать ВПП 24 лево, Альфа 22 линиям 21 запятая 8. 21 8, спасибо, профессиональный Всего доброго, до свидания. Locate right taxiway 2. Right, taxiway 2, Prоход 2168, surface wind 210 degrees, 5 gusty 9 meters per second, runway 2 full left, clear for takeoff. Проход taxiway 14, Lima Delta, Шереметьево Tower, good morning, continuous approach runway 2 center. Approach runway 2 center. Россия 6137, ветер у земли 200 градусов, 4 паровые 9 метров в секунду, ВПП 24 лево, взлет разрешен. Летает 24 лево, Россия 6137. Здравствуйте, taxiway 4, right, 2, 4 center. Проход 010, be ready from runway 2 full center, доброе утро.
Hot 1853, cross runway 24 left, one vacated, contact Sheremetyevo ground, 11.8. Cross runway 24 left to Alpha 5, vacated 21.8, пожалуйста. До свидания, Аэрофлот 2104, Шереметьево Тар, здравствуйте, line up runway 24 left. Line up runway 24 left from Alpha 8, Aeroflot 2104. Degrees is best 9 meters per second, runway 24 left, clear for takeoff. Triple taxi for Aeroфлот 1007, добро. До свидания, Аэрофлот 2402, Шереметьево Тар, здравствуйте, line up runway 24 left, запутался 24 центральная, архитектор, проведение влево. 24 центра, слушайте, влево, Шереметьево, скажем, 111. До земли 220 градусов, 6 порывы 9 метров в секунду, площадка терминала Альфа, поправка. Фиксирую посадку. Летаем от них посадка. Ветер у земли 210 градусов 7 метров в секунду. Ветер у земли 210 градусов, 6 метров в секунду, ВКП 24 лево, взлет разрешаю. Ветер у земли 210 градусов, 6 метров в секунду, ВКП 24 лево, взлет разрешаю. 24 лево, взлет разрешили, север, 166, спасибо, все добро. До свидания. После пересечения занимает полный 24 лево и КАФ 183. Clear for takeoff. Runway 24 left, clear for takeoff, Aeroфлот 502. Она 01640. Шереметьево Тауэр, доброе утро, Airport 153. Continuous, Yankee Purple. Between 210 degrees, 7 meters per second, runway 24 left, clear for takeoff. Clear for takeoff, ground 2 left, approach 122. Between 220 degrees, 639 meters per second, runway 24 left, clear for takeoff. 24 left, clear for takeoff, 2 left, clear for takeoff,